И всем привет! С вами я, Алекс, и вы на моем канале. Сегодня у меня новое домашнее животное. Ну, как домашнее животное, я его поймал. Да, тупой голос. Но мне он нравится. Вот это животное. Где оно? Там? Нет, его там нет. Где оно? Здесь. Его там нет. Ой, странно. Где она? Может, убежала? А может, здесь? Хоба! Давай, иди сюда, Арнольд. Вот это моя ящерица. У нее мордочка... Ну, сейчас покажу. Вот ее кто-то исцарапал. Вот здесь вот ее покусал. И хвост такой. Да, конечно. Ну, как сказать. Я ей сюда в травы накидал, да и все. Да и пару штук поставил. Не знаю даже, как это назвать. Фигня. В общем, вот такая вот у меня ящерка. Ее зовут Арнольд. Давай. Опа. Ну вот, в общем. Вот такая вот у меня ящерица. Кстати, если не смотрели, прошлые видео, посмотрите, пожалуйста, и поставьте лайк. Я очень старался снимать, чтобы было хорошо. В общем... Ну, как вы знаете из прошлых видео, у меня есть еще кошка Маргарита, потом у меня есть пес и улитки. Вот улитки. Сейчас пойду к псу. Марис! Привет! Я думаю, где ты? Привет, холосый пес, холосый. Ладно. Ну, ладно. До свидания, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите свои... как сказать, свои впечатления в комментариях. До свидания.